Простую, видите, железка, она главное, что тонкая, хорошо втыкается в землю. И это классно. И две вот этих удобно. Правда, было вчера, и все, что осталось. А береза вообще сырая, она просто неподъемная, она тяжелая, ребята. И сейчас посмотрим эту рогатинку, которую сделал Иван. Красивый костер. Какая прелесть. Но близко не подойдешь, жар. Попилил. И заменила мне и кровать, и, как говорится, подушку. А теперь, короче, мы на нее просто будем, когда переодеваться, вставать и переодеваться. Видите, удобно. Особенно это удобное дело по осени, когда везде слякоть или в дождь. Везде слякоть, а ты ее переоделся и просто потом раз. О, тут даже их две, у него как матрешка. И вот так поставил. Классика. Штаны теплые сняли, это свитер. Ну, а вот эту кофточку оставили. Потому что, ребята, я не знаю, они вот, короче, плотную такую вот эту штурмовку и, короче, прокусывают. Представьте. А с этой более-менее они не будут кусать. О, какое оно красивое. Солнышко мое, вставай, ласковый зайчик. Солнышко мое, вставай, ласковый. И Иван встал, короче. А я еще хочу спать. Так охота спать. В такой красоте. Чувствовать запах, пение птиц. Как он ловит зайцев. Просто вещь. Ты иди теперь посмотри, какие следы около этого, около нашей трубы. Есть, но его нет. Лучшими средствами себе лежанку сделал. Вообще класс лежать. Вот на дровах наколотых. Вот так вот. А он все ловил и ловил блики. Но разве это не красота? И он вот выхватывает этого, видите, зайчика выхватывается. Красиво. У нас много, но мы выбираем другой путь, более таежный, сложный и адреналинный. Ау, заяц. Какая-то проблема, короче, ребята, еще с прошлого этого, с ухом, короче. Палочку суешь, короче, и тут сейчас какие-то, ну, такие есть проблемы. Но в тайге не обращаешь на это внимания. Короче, выполняешь свои задачи, все как есть. А мы движемся все вперед. Брат, вчера напилил. Что происходит? То ли птицы, то ли кто-то кого-то. Знаете, как Федорович у нас в лесах. Говори.